Всем привет, друзья, с вами Властелин игр. Сегодня я пошел гулять в парк с родителями. Вот. Пойдемте. Сейчас скоро мы уже подойдем к парку. Но пока мы еще идем в парк. Вот они. Вот мама. А вот папа. Вот. Сейчас мы идем в парк. Блогером. Вот. Это называется джима. Ты ищи и скажешь: разве я думал, когда он меня доставал, да, что когда-нибудь? Сейчас уже, вон, видите, поздно. Сейчас время 6 часов вечера. Уже стемнело сильно. Потемнело. Мы сегодня будем еще делать пиццу. Я выложу это, как мы будем делать пиццу. Идем. Мы будем сюда. Там машины ездят. Вот смотри. Там мы будем играть в прятки в парк. Давай подпишись, и все. Темно, вот видите, как очень темно. Уже ветер. Уже ветер. Чувствуется морозец. Морозец, да. Ветерок. Ветра сильного нет. Такой. А то их бывает вообще. Там вот пятерочка. Все равно надо было. Пятерочка. Ну, проветриться Тут нужно. вот сейчас задом, там вон пятерочка. Вот. Я не догадываюсь. Вот пятерочка. Показать как не могу. Короче, вот пятерочка, вот тут вот у меня находится пятерочка у нас, вот смотрите. Тут пятерочка. Сейчас мы нагоним моих родителей. Вот. Мы догнали. Сейчас мы идем в парк. Там низко, парк. Видите, как меня На почти не видно. Не нравится, нет? Но сейчас будет меня видно. Сейчас мы выйдем на свет. Вот, мы зашли в парк. Сейчас появится тут свет. Сейчас меня будет нормально видно, хорошо. Вот, смотрите. Видите, меня нормально стало видно. Вот. Меня нормально видно. Сейчас мы пытаемся дойти. Вон родители идут, он видите. Все еще идут. Вот, а мы идем. Идем сюда. Там вон еще горка. Вон там деревянная горка. Вы где бегаете? Сейчас покажу. Мы туда. Вот мы отсюда туда в лес. Да, вот. Сейчас мы... Будете в прятки играть? Не, ну в прятки нет, мы Ну, погуляем. давай. Миш, ну мы же не малыши уже. С папой будем прятаться. Он там, кстати, сколько Давай. Нет. Вот мы зашли в парк уже там много, вон там вход, мы уже его прошли. Ну вот, идем сюда, народ носится. Бегает. Вон в прятки играют, носятся, смотри. Тут на коньках нет. Хочется. Где тут на коньках? Я уже на роликах катался. На роликах? Каких роликах? На роликах. Так, Роллеры это не коньки. так, мы пойдем. Ну карантин. Куда мы идем? А сейчас бы в эту сходить. Хотел посмотреть, но там все это нет. Вот мы идем уже. Пойдемте. Вот тут площадка наша. Видите, сейчас я вам покажу. Пытаюсь. Ой, блин. Не получилось. Смотрите, вот она. Ну, короче, покажу я вам потом в следующем видео. Вот это буфет у нас. Вот тут буфет в парке есть. О, пошлите дальше. Вот это вот коктейль выдает белая штучка. Видите? Белая штука коктейль выдает. Вот горка.